пресс-конференции после сегодняшнего 9 тура наш команда выиграла тогда про Азот. команды гости, команда не согрывается. играется Алексей Севастьянов и тренер Виктор Кубзес. Пожалуйста, говорите это слово, Вражение от матча. Ну и впечатление очень самое приятное, это для нас первая победа, очень важна в психологическом плане, немножко раскрепостит нас. Вообще игра была очень интересная, думаю, и для зрителей. Был большой накал, все решалось на последних секундах. Мы всю игру в основном догоняли, проигрывали 11, даже было бы чуть больше. Но не отпустили дальше и кропотливо работали и догнали. И в конце нам удача улыбнулась. Наоборот, не улыбнулась, треху пропустили, должно быть ну, Спасибо. Да, первая победа в чемпионате очень важная Символично Очко выиграли, вот первое очко, первая победа, вот и очко плюс в чемпионате. Но, скажем так, постепенно мы набираем, потому что проблемы были у нас в предсезонке, проблемы были в подготовке, то есть у нас ну, уже сколько раз упоминалось об этом. И, и сейчас нас до сих пор проблемы преследуют в, лице, в виде травм, вот, в виде потери игроков, которые э, могут создать и глубину состава и решить какие-то вопросы на площадке. Вот, по матчу я очень доволен тем, что, э, скажем так, то, что ребята сделали... Э, мы все игры проигрывали в концовке, то есть и с кривым рогом, там и не хватало чуть-чуть, ну то, что я говорил, что 95% команды в прошлом году сидели на скамейке запасных. И сейчас я рад тому, как команда заводится, как не боятся, перестают бояться э -э, брать на себя инициативу и решать вопросы. То есть психология игрока, который выходит со скамейки и помогает команде, одна, психология игрока, который выходит и решает какие-то поставленные задачи, какие-то вопросы, другая. Поэтому мы потихоньку, я надеюсь, что... Выйдем на новый качественный уровень и сможем показать более еще, еще более достойную игру. Вот. Хотя сегодня было тоже обилие ошибок, обилие потерь, где-то расконцентр... расконцентрированность. Вот. То есть в каждой игре мы выкидываем несколько мячей в аут просто. Ну вот, Нажали. вот. ]質疑if痛. Мы вас приветствуем с первой победы в Киеве и скажите, ласка, что изменилось после перерыва, до перерыва вы прорывали, особенно в другую четверг, что вы сказали в перерыве с ним Ой, Разобрали, разобрали, как против зоны играть, разобрали, как ускорить игру, разобрали ошибки, которые были допущены в защите, то есть, ну, обычный, неправильно будет сказать, разбор. Указать потом, где ошибаются игроки, где то, что на тренировках, может быть, немного не поняли. Вот, и поэтому, скажем так, результат, тот рывок, тот камбэк, который мы сделали, вот, не, не это. Ну все-таки проблема у нас всегда вторая четверть, что со Львовым мы играли, сейчас кубковую игру последнюю. То есть мы спокойно разобрались, то, что делали, нормально. Вторая четверть, все какое-то расслабление получают. Ну, то есть я же говорю, это проблема, это проблема психо, э, игрока, который сидел э, и не решал вопрос. То есть, а, вот, ну мы повели, сейчас все будет хорошо. Нет, такого не будет. Играть надо все 40 минут. Вот. И это не только в этой игре. И с было, если бы Киев. Вот, поэтому, ну, вот так вот. Сигнал, что говорил, что будет играть за мощной ротации. И дайте оценку играм игры сегодня Константина Никиенко. Вы противом игры очень сильно на него кричали. Не, не против игры, а, э, Вы понимаете, ну, Конечно, есть тренера, которые молчат, но я, честно говоря, их мало знаю. То есть, которые... А, ну, человек не отдается, там, или человек делает ошибку. или... Вот, Тем более, что э, единственный всплеск эмоций на Константина был, когда э, уже стоял флажок, и разбирали, разбирали боксы, как против него играть, разбирали. И Костя, э, ну, скажем так, он молод, еще ему еще работать и работать. И вот ему больше всего надо поменять. Ту последний сезон он выходил в старте будивельника, вроде да топ уровень лучшая команда чемпион, но он 5 минут играл, потом он садился в плов вообще он не играл часть игры не играл, часть так по такому же принципу сыграл, то есть 5 минут и уже психологически подсознательно он настраивался на игру, ну да я сейчас стартанул забил ура не забил, ну не ура и все, то есть от него ничего не зависело, а сейчас от него зависит очень много и это я от него требую, я требую от него не расслабляться ни на секунду. Та же игра с Гаверлой в Кубковая последняя, которую мы играли в вот Поплыл Кости, одну видно. То есть, ну вы все видите, то есть ну, это молодость и то желание. У него еще все впереди, он еще все сделает. А насчет обмеженной ротации Говерлы, э, Так, мы знали, что Питерсон не будет играть ключевой игрок, как на мой взгляд. Гаверлы человек, который в трудную минуту всегда остановит пожар, человек, который в трудную минуту поведет за собой команду, вот очень важная единица боевая единица этой команды, вот. Так что даже то, что он не сыграл последняя последнюю кубковую игру, он забил только три очка с игры, а то все остальное со штрафных там 7 очков, но это не означает, он раздал 7 передач, он сделал движение. Он вовремя остановил. То есть тоже концовка была напряженной, и в той концовке в кубковой игре мы могли также выиграть. Вот, и те последние секунды были не в нашу пользу. Поэтому, ну, конечно, с Гаверлой, конечно, шикарнее два боя выходят, так что вот так вот. А